Что делать, если у вас спереди что-то заскрипело? Ощущается это на проезде лежачих полицейских. Я сейчас покажу самую распространенную причину скрипа. Ну а ты поставь лайк и не забудь подписаться. В профиле много полезных советов. Первым делом выкручиваем руль до упора. Заглядываем за колесо. Наблюдаем втулки стабилизаторы. Чаще всего они и скрипят. Берем специальную смазку, которая устраняет скрип. Я использую синтетиум SN40. Ну и пробрызгиваем. Она отлично смазывает и защищает от коррозии. Ну и не забываем пробрызгивать со второй стороны. И больше никакого скрипа.